незаконно отнял это все у нас. И теперь мы на минималке сидим, а срочники тем более, потому что они сделали по зарплате, а зарплата у срочника тогда 7 рублей, вот как сейчас у них побольше, а тогда в советское время 7 рублей зарплата. И как ни крути, хоть у меня весь я сгоревший буду по кратности, мне на минималку выпадает. Вот это сделала эта власть. Пришла и наши законы отобрала. Смотри, что мы делаем. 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 Смотри, что мы делаем.